Благодаря федеральному проекту формирования комфортной городской среды в Уварве с каждым годом появляется все больше благоустроенных территорий. И 2021 год в этом плане не исключение. Во втором микрорайоне города разворачиваются масштабные работы по преобразованию территории вокруг пруда. Именно благоустройство этого пространства поддержало большинство уваровцев в ходе рейтингового голосования. Дизайн-проект включает в себя оборудование спусков к водоему и беседок на воде. Также здесь появятся прогулочные дорожки и новые зеленые насаждения. Финансирование составит порядка 8 миллионов рублей федеральных, областных и городских средств. Данные работы проводятся в соответствии со всеми заявками наших жителей, со всеми пожеланиями и соблюдением всех требований, в том числе и безопасности. Потому что мы планируем в дальнейшем использовать эту зону не только в летний период, но и в зимний, так как действительно там горожане очень активно отдыхают. Подрядная организация для проведения работ была определена с помощью электронного аукциона. Теперь победитель начал воплощать планы в реальность. На данный момент выполняются работы, которые можно проводить в это время года, а именно установка свай для будущих беседок. На данном этапе 34 сваи уже забиты. Вот, останавливаться мы не планируем. Если погода будет позволять, значит, по ступеням будем работать. Там тоже нужно будет сваи забивать. И смотровой площадке. По теплу, значит, там у нас еще благоустройство дорожек будет вокруг пруда. Но это уже когда будет теплее. И частично прокладка электрокабеля под освещение. Подрядчик заверил, что опыт подобных работ у него имеется. Ранее проект по обустройству набережной был воплощен им в городе Рассказово. Благоустраивать берега вокруг водоема будут в несколько этапов. План работ расписан на несколько лет. Часть проекта будет реализована в этом году. Завершить первый этап работ подрядчик должен к июню. В дальнейшем обустройство территории пруда планируется продолжить. Ирина Пивоварова, Елена Чирыкова, Виктор Викторов, Александр Трегубов. Наш город.